И сегодня мы попробуем играть. Да-да-да-да-да-да-да-да. Не, так. Начать новую игру. Пока только бактерии. Давайте на среднем. Стоп, что? Сейчас прочитаю. Новичков никто не моет руки, ничего не работает. Средний. Игнорирует. Офигеть. Кошкомания. Пожалуй. Интересно, что она будет вызывать. Окей, тогда играть. Начнем. Да. Китай, пожалуй. Мне кажется, ему обновили так кошмары. Боже ж ты мой, это что-то? Болезнь кошкомании. Кошкомания не замечена. Да замечена она давно у некоторых людей. В какие-то беспорядки. Штрафом за парковку. Вот эти новости меня всегда смешат. Боже. Я испугалась. Чуть инсульт мизинца не схватила. Кошкомания начинает распространяться. Распространение кошкомании. 22 человека обожают кошек. Это очень приятно. Кстати, по умениям. Точку бактерий климатических условий. Ну, понятно. О. Теперь по воздуху. Ха-ха. Это я типа кашляю. Понятно. Голд. Банк все путем. Может, что-нибудь попутешествует там. Ну, понятно. Так, кстати. С кошком. Помогут в жарких странах. Прокачать устойчивость к ходу. Устойчивость к теплу это будет достаточно. Потом устойчивость к лекарствам. Устойчивость к бактериям. Короче, все по чуть-чуть. Небольшая тяжесть. А почему небольшая тяжесть? Ну, приятно. Кошкомания. Рядом со мной лежит одна кошка. Надеюсь, я не буду заражен. Очень хорошо. Только вода вас окружит. Недостаток пресса. Тогда бы понял. Все еще. 3 ДНК. Кошкомания. Очень рад. Внезапно в Китае вспышка кошкомании. Да, Муся, это странно. Я согласен.
Блин, что-то медленно. Ну окей. Похоже, вам придется увеличить скорость просмотра. Ну окей. Так. Что-то... И теплые страны. Путешествует? Что ты кашляешь? Я не понимаю. Хватит ты кашлять. Ура, миллион. И вы выиграли миллион. Ну, круто. Уже 20-й год. Лето. Симптом сыпь. Ну-ка. +2. ДНК, ура. Ну, что-то как-то мало. Круто. Началось, пошло, поехало. Еще кошкоманию даже не нашли. Вот, наконец-то самолетом. Очень рад. Видите эти красные точки? Вот. Вот они, зараженные корабли. Так, ну-ка. Урок географии. Угу. Боже ты мой, все пиксельное и уродливое. Угу. Ну-ка, Китай полностью заражен. Фу, комарик. Индия. Австралия. Симптомы мне пока не нужны, а то вдруг обнаружат. Раньше времени. Я еще даже в Гренландию не попал. В Исландию и многие другие зараженные страны. Не зараженные страны. Вот Китай уже, считай, да?
Практически полностью. Ну-ка. Саудовская Аравия. Почти 25. То есть, что там у нас? Россия. А Россия тоже заражена? Круто. Кстати, всех с прошедшим Новым годом. Начался 2020. Круто. Канада. Бразилия. Блин. Начать мне... Почти 2 миллиарда. Ну-ка. Япония. Ну как где Корея? Слишком ценная зараженная. Новая Гвинея. Блин, круто, круто. Может еще пути передач? Да, надо вот это вкачать еще. Че нет, надо вот это вкачать. Ну лучше вот это. Англия. German. Мексика. Ладно. Супер прорыв, конечно. О-ля-ля. Куда же ты плывешь? Австралия. Анемия. Надо вот это еще прокачать. И пойти передачи потом. Это видео, скорее всего, будет довольно скучным. И вряд ли его кто-то будет смотреть. Тем более, это начальные этапы. Кстати, что там по данным? Тяжесть летали. Привет, мам. Пока просто лежу.
Осталось лежать. Он не может стоять. Выпейте. Потому что у меня слабая зараза. Неплохо. Накапили. Пусть будет. Я даже не обнаружил. Довольно много. Их уже гораздо меньше, чем зараженных. Вот здесь очень много незараженных. И здесь. Вот в Африке почти ничего нет зараженного. Мне довольно сложно. Мадагаскар. Аргентина. Ой, точно. Блин, Гренландия все еще не заражена. Неприятно. 21 очко. Кошка-мания. Везде должны быть кошки. Россия немного заражается. 4 миллиарда уже заражено. Китай реально полностью заражен. Но пока он даже не знает об этом. О, еще лучше. Перу, Аргентина. Без... Ну, только неплохо. Так, какие еще есть мира? Это Африка. Да, наконец-то Гренландия поражена. 3 человека. Да. 4. Так, устойчивость к холоду. Ну, надеюсь, пойдет побыстрее.
просто копнем. И ждем и копим. Кстати, еще есть там зараженные. Все в этих пикселях ужасных. Как-то медленно все заражается. Кстати, я тоже заражен. Вся Россия уже заражена. Значит, и я заражен. И осталось... Все. Нет больше не зараженных. Как я уже говорил, будем копить. Потом, если что, когда все заразим, можем все это откатить. И начать симптомы прокачивать. Не заражен. Понятно. Я. Ждать. Сейчас это сюда. Пересборка ДНК пока не нужна. Уже почти 7 миллиардов, почти 6,5 миллиона. Почти 60,5. Почти 65 миллионов. 65 миллионов. Все. Качаем. Ждем. Просто ждем. Можете перемотать чуть попозже. Здесь ничего интересного нет. Кстати, киста. Понятно. Скоро весь мир будет заражен. А меня так и не обнаружили. Согласен, это довольно скучно. Стиль игры, но все же. Какие, кстати, там? Марокко 400, 500, 6, 7 стран еще не полностью заражены. Очень жалко. О боже. Страшно же. Так, Гренландия, я так понимаю, полностью заражена. Канада. Ну да, короче, все, кроме этой. Вот здесь самое, так сказать, не заразное. Потому что здесь мало зараженных. Ну, пустыня вообще. Только 3 страны еще живы.
И не поддались, так сказать. Да че? В команде будет убивать? Прикол. Кто там еще? Последний процент. Даже меньше процент. Сейчас будет полностью заражен. Я надеюсь, это будет выигрышная квартира. Нет, там гол. Ты должна быть заражена. Все, теперь можно это. Откат. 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 И начинаем. Ну-ка. Течение. О-хо-хо-хо. Все. Понеслась. Так. Я думаю, тоже можно скатить. Да, легкая. От нее уже погибнуть. Началось. Пошел фан. Поздно уже закрывать аэропорт. Все вы заражены. Ну, начинайте. 8 миллионов. Боже, что мои реально быстро дохнут. А лекарство тоже, я так понимаю, быстро разрабатывается. Надо накопить на перестройку. Чтобы выиграть время. Я не накопил. Ладно. Откуда надо отовсюду брать? А устойчивость с лекарством-то уже полностью вкачана. Так. Это интересно. Блин, мне нужны очки. Пожалуйста. Вообще придется. Блин, мы, наверное, все-таки проиграем. Реально скоро.
очень радует. Пожалуйста, пожалуйста. И это слив. Это слив. Да все заражены, блин, в Прибалтике. И вообще везде. Везде все заражены. Надо было накопить хотя бы 100 очков. И... Ну, я понял, как вы быстро его разрабатываете-то. Итак. Все. На перестройку ДНК уже не накоплю. Это поражение. Чуть за ачивка была. Лекарство почти завершено. Шестьдесят дней. Ну, я понял, что завершено на 76%. Очень рад. А теперь надо по экономике еще.
Вот и проиграл. Кошкомания. Ну что плохого в том, чтобы любить кошек? Ужасные люди. Ужасные люди, как я и сказал.